Добрейшего утра, дорогие друзья. Команда рыболов-копатель прибыла в лес для того, чтобы вместе с вами отпутешествовать сегодня. Пойдем сегодня на ПЗ холмы, на Панзерштрассе. В прошлом видео Игорян уже на закате выезда роняху поднял в дороге, поэтому надежда снова воспряла, и пойдем в те края уже с ранней весны забытые, скажем. Но находок было там немало. Пойдем пытать удачу, и вы вместе с нами. Подписывайтесь, ребята, ставьте пальцы вверх, пишите приветственные комментарии или какую-нибудь историю расскажите в комментариях. Всегда интересно читать. Кто желает поддержать канал, описание подскажет, как это сделать. А у кого проблемы с YouTube, добро пожаловать на Дзен. Ссылочка в описании. Приятного просмотра. Ребят, еще прежде чем отправимся в лес, вот две находки было у Камрада, у Игоря. Причем при очень интересных обстоятельствах были найдены. Ну, сами, конечно же, эти звезды в хлам восточных добровольцев. Но сейчас Игорь пару слов скажет и о самих этих находках, и о том, как они были найдены. В общем, история старая. Еще в том году попался один блиндажик, где попалось два жетона. Вот мы с Пашей как-то в каком-то видео показывали про них. Один был ФРВшный в кожаном кошелечке, а один был ФРВ Хиви цинковый, в получше сохране, чем который в кошелечке. Это зимой было, напомню. То есть где-то на новогодние праздники примерно. Да, и вот вчера, походя, покружая по лесу, как-то особо ничего интересного не попадалось. Уже возвращаясь с копа, так сказать, зашел на старое место и решил немножко его доработать. И углубившись еще больше, чем казалось бы нужно в том месте, попалось еще два кошелечка, в которых находились вот две награды восточных добровольцев. Залипшие, тоже в кожаных кошелечках, поэтому сохран не очень. Как бы, если бы без них, наверное, было бы и получше. Вперемешку с цинковыми фенингами. Вот. И что характерно, они были, то есть уже пол блиндажа как бы по своей почвенной структуре уже перешел в материк. То есть это такая дубовая, ну, земля уже все, которая не копаная была и которая, скорее всего, не использовалась как пространство жилого помещения там какого-то. То есть такое чувство, что их в кошелечках прикопали, Да, еще вот там. такое есть. Да, что вполне может быть, потому что часто такого рода награды сбрасывали при перспективе сдачи в плен и так далее, там, когда уже, потому что по факту немецкие войска уже в это время находились в агонии и на позициях отступления своего. Скидывали по возможности, конечно, и прятались, потому что даже при сдаче союзникам союзники передавали их советской стороне. Да, и смотрите, ребят, вот что характерно. Про стороны. Да, про стороны. Вот это вот, видите, на обоих видна лента. Точно доподлинно сказать, какого класса они были, мы не можем. Потому что мы видим только зеленую ленту, там на серебре, на золоте, там еще полоски были, белые и красные. На серебре белые, две полоски по краям, на золоте красные. Да, и здесь вот эта вот обратная сторона, она плоская, а вот здесь мы видим вогнутость, ложбина. Плюс вот здесь еще остатки на лучиках и ближе к центру, как будто золото. Но это только предположение. Так что пишите ваши соображения. Ну вот, к сожалению, сохран такой. Находились в кожаном кошельке вместе с монетами. Кожа вбирает в себя влагу. И, наверное, вот за счет этого конденсата, который
скапливался. Такое состояние мы и получили. Ну а мы отправляемся на поиски, друзья. Погнали. Уже и лето на носу, друзья. Красота. Скинул вещи. Там дорога идет. Вот тут вот холмы, позиции, короче. ПЗ холмы, ПЗ позиции. Это вот Игорян тут в глубине петлички подымал. Жетоны хиви тоже здесь же были. Пустышки из нержавейки. Ну, в общем, пойдем по такому ландшафту походим. О, дубок молодой. Тут запашка идет. И вот в ней звенит электрика всякая. Кусок бакелита. Возможно, от стакана. Какие-то деталюшки. Всякие конденсаторы, катушечки. Так, дальше цветное звенело. И смотрите, друзья. Циркуль. Циркуль самый настоящий. Вот вам, пожалуйста. Такая находка. Кладем сюда ее. Какая-то вот еще радиодеталь. Крутилка. Майский жук. Дальше вот такая радиодеталь какая-то. Штекер попался. Ну, какой-то прибор тут раздавленный, похоже, лежит. Лампа. Такая картина, ребят.
еще один циркуль. И вот такая крышка. Что они тут выверяли? Наверное, военные карты какие-нибудь мерили. Типа как эти тесочки маленькие, а-ля струбцина какая-то, видимо. Латунный шланг патрубок. Вот цинковая торчит. Колышек, по-моему. Опа. Ага. Алюминиевый. Цинковый, говорю. Сейчас почистим. Вот такой. Клеем на нем не увидишь. Подсъела его. Хотя вроде и почва ничего такая себе. Заровнял площадь. Пойдем дальше. А сигнал еще в дороге. Смотрите, ребят, вот Игорян выкопал. Сигнал хороший такой был. И Припой. да, это жало от паяльника. Самое настоящее. Надо посмотреть, может. Цифры есть какие-то, да? Ага. Сейчас почистим. Клеммушки посмотрим. Посмотрите, какая изумительная находка. Батюшки мои. О, ребят, 102 номер, может, и к 102 дивизии относился. Пехотный. Даже припой вон еще на кончике. Вот такой изумительный клювик. Друзья, вы сейчас будете в шоке. Вот примерно здесь в прошлый раз Игорь поднял эту роняху. Сейчас идем по дороге, включил глубинную программу, сигнал. И смотрите, что у меня выскакивает. Погон. Погон. Да еще С и цифровкой? А, с цифрами. номер. Ага, круть. Зеленый погон, друзья, посмотрите. Я просто в шоке. Это просто. Сейчас я его Так почищу. он, роняха вчера была вон там, в прошлый раз, то есть. Ну, буквально. рядом это все Вообще. буквально. Прям в дороге, ребят. Охрененно. Да, ребят. Я сейчас так орал, и Горян говорит, я думал, ты танк 75-ку знак за танковый бой поднял. Ну, смотрите, блин, с погона начинают крошиться вот эти золотые ниточки, каемочки. Но, блин, просто офигенная находка. И опять же, где, друзья, это вообще... 83 это номер чего, интересно? Если честно, я и не знаю. Пишите в комменты. Это вот все, друзья, в этих местах. И танковый знак разломанный я тогда поднял. Потом мы удивлялись, как Игорян поднял роняху в этих местах. А теперь вот еще удивление одно. Да уж, очень интересно. Отнес к рюкзаку. Потому что в кармане она просто в сумочке разлетится. Да, антуражная вещица. Вот так выглядит с обратной стороны. Ну и я прилупил, конечно, по ромбику лопатой. Но это не столь важно. Важен сам факт находки. Пойдем дальше искать что-нибудь. Ну это надо заметить, ребят. Это я 6-ю глубинную программу включил. Последних выхода 3-4 я на 7-й ходил. Не на мультичастотной, потому что на 6-й у меня
в обед уже высаживается катушка. А на 7-й, как бы, где моночастота, я там хожу целый день. И все нормально. Вот сегодня решил на дороге 6-ю включить. И просто пробить еще разок. Потому что роняха Игоряна в прошлый раз нам сулила надежду, возродившуюся на эту дорогу. Как-то так, друзья. Интересно. Ладно, будем продолжать. Лайкуйте. Ребят, еще интересный сигнал. Посмотрите. Троечка. ПЗ Эрзац. Какой-то запасной, танковый, там что-то. Троечка самое главное. И еще сигнальчики есть, смотри, Игорь. Ага. Вот те и ПЗ-ты. ПЗ. Десяточка. Глубокий сигнал был. И вот такой, я не знаю, что это, браслетик может. Он даже позолоченный он был. Ребят, интересное место. Вот сосна растет, корень идет и вот бревна, перекрытие. Еще одно. И там еще. да, и вот это вход в блиндаж, похоже. Вот он, блин, сверху. Когда-то, видимо, копано, но как и насколько. Об этом неизвестно. Да, интересно. Песок пошел светлее. Идем по дороге, Игорян впереди, я позади. Так, разные дорожки пробиваем, у меня сигнал. И снова, ребят, смотрите, выпадает, я сразу смотрю, на жетон похоже. Жетоны есть. Тут вот какие-то буквы даже, что-то там, цифры вон как-то странно набиты. Сейчас буду чистить, буду смотреть. И у Игоряна пуговица вылетела. Вообще такая чистая, прикольная. Дорогой Отполированная. кожаная, да, полированная. Угу. Вот она. Сейчас жетончик почищу и посмотрим. Ну, ничего характерного. Тут вот подсъедено это все. Я думал, тут цифры такие жирные сначала. А нет, набивка достаточно тонкая. Вот и дробь такая, слэш. И все, кусочек. Ладно, пойдем дальше, друзья. Сейчас еще, конечно, крутанусь, может еще что будет. Зашли чуть в лес. Такой сигнал смешанный был. И вот ремешок с бронзовой пряжкой. Пожалуйста. Надо позвонить, еще вокруг будет. А вдруг еще что-нибудь. Конина, наверное. Какая-то то ли большая палатка была, ребят, то ли капонир. Очень много стекла здесь. Бутылки верховые, все немецкие. Конечно, он уже копанный, перекопанный, посмотрите. И вот оно все, слой стекла идет. Здесь вот обод лежит от бочки как будто. Я решил пошурфить, потому что мало ли что-то могли пропустить. Ну, бутылки все немецкие были. Вот начал, сейчас вот пару кительных пуговиц выпало.
поковыряем с вами. Посмотрим, что тут. Еще стекляшка. Так, ребят, вот чуть-чуть заглубился, вот выброс, вот ямка, и вот такой набор попался. Какой-то бинт, похоже, крюк ременной, пуговицы от Шанели. Противогазная фурнитура, какой-то вот еще цветной элемент, уголок какой-то. Короче, пока вот так вот. Дорогие друзья, на этом время сегодняшнего выпуска подошло к концу. Мы начинаем направляться в сторону машины. Путь не совсем близкий. Благодарим всех за просмотр. Желаем вам здоровья, мира и добра, и отличного настроения. Обязательно подписывайтесь, кто не подписался, ставьте пальцы вверх и пишите комменты. Всем пока.